Всем привет! Вы на канале Игорь Лайк. Я приехал на Бахтару к бабушке с дедушкой. И покажу вам свой дом. И покажу свой дом. А вот это вот холл. Все. А тут еще есть в кабинете этот ковер красивый. Вот. Мягкий такой. А вот тут кресло есть. И там картины еще видел. Вот. Я вас приглашаю в гостиную. А тут стол, где я играю в карты, в эрудит, в монополии. Вот играю. Шахматы. И в шахматы, и в шашки играю. Вот тут вот окно большое, и там видно море и балку. А тут картина. И там еще много есть картин. 4. А вон еще как что-то есть. Люстра. Люстра, и там еще что-то коричневое. Потолок. Потолок. Вот, еще тут есть картина вот такая. Я ее показал. Вот тут еще есть картина еще одна. Проходи дальше. Вот тут еще есть много этих. Проходи дальше. Вот тут еще 2 картины. Вот картина, а вот светильник. А вот картина здесь. Камин. А тут камин, а тут игрушки стоят, а тут вот это вот телевизор. А вот здесь вот есть ваза такая. Вот тут еще есть диван красивый большой. Там еще одна такая штука большая. Люстра. Люстра есть. А он чуть-чуть там грязный есть. Еще не протерли. А вот еще тут бетонный пол такой. Из плитки. Из плитки. А вот еще лестницы. Вот золотые. Тише, не открывай туда дверь. Вот ручки здесь золотые есть. Закрой дверь. Вот еще тут зеркальца такие есть. Вот еще здесь есть. Так, все, не надо открывать. Не надо открывать ничего. Еще здесь есть. Скажи, 2-й этаж я вам покажу завтра. 2-й этаж я вам покажу завтра. Вот это вот перила делают, оно из дерева, а вот эта вот ступенька сделана из бетона и из плитки. А это сделано тоже из дерева. Так, ну все, не виси, выходи. Ну всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал Игорь Лайк. Всем пока!